Солнечные ванны сотрудники птицефабрики «Новгородская» принимают с раннего утра. Работники убойного цеха бастуют. По словам недовольных, зарплату за май предприятие им так и не выплатило. Денег нету, какие-то трудности с финансами. Ну, у них то коробок, гофры нет, то подложек нет, за все надо платить. То газ, то свет, тоже опять деньги на все уходит. То есть у нас зарплаты тоже невысокие, можно уже такие выплатить. То есть если нам бухгалтер начисляет, его увольняют, если нормальную зарплату. А в конце концов мы получаем 10-12 тысяч. И нам вот это все задерживают. В ходе проверки, проведенной сотрудниками прокуратуры Новгородского района совместно с Росструдинспекцией, удалось выяснить, что претензии бастующих обоснованы. 25 июня зарплату за прошлый месяц не получили 804 сотрудника. Общий долг предприятия перед работниками сегодня составляет 12 миллионов 63 тысячи рублей. Данная задолженность является текущей, то есть не капитальной, то есть предприятие само по себе оно жизнеспособно, работает, приносит доход, связано с некоторыми, скажем так, не очень удачными финансовыми мероприятиями предприятия, то есть, грубо говоря, по-русски не рассчитали. Только за прошлый год руководство птицефабрики «Новгородская» по причине задержки заработной платы привлекалось к административной ответственности 12 раз. В 2012 году такой случай второй. По словам Александра Волкова, генеральный директор предприятия пообещал уже сегодня выплатить сотрудникам 3,5 миллиона рублей. Оставшуюся сумму долга он намерен погасить завтра до 6 часов вечера. Столь оперативный отклик на действия блюстителей порядка, возможно, и сыграет свою роль в качестве смягчающего обстоятельства. Но, как заявил прокурор, никак не избавит нарушителей от наказания. Анастасия Егорова, Олег Федоров. Новости. Новгородское областное телевидение.